Здравствуйте, друзья! С вами доктор Болотова, и мы продолжаем тему влажных кашлей. На предыдущих видео, которые я записала, посмотрите, мы говорили о пульсатиле и силицее, а сегодня мы поговорим о стануме. Фишка в том, что у них абсолютно одинаковая мокрота. Это слизисто-гнойная, гнойная, желто-зеленая, желтая, зеленая, обильная. По качеству мокроты вы не отличите эти кашли вообще. Почему же вы выберете станум? Потому что пациент будет жаловаться на слабость. На слабость в груди. У меня не было никогда слабости в груди, я не знаю, что это такое, но пациенты говорят, слабость в груди. На общую слабость. И именно по этому симптому вы отдифференцируете станум от предыдущих препаратов. Станум для лечения хронического кашля с такой же мокротой, как у пульсатилы и силицеи. Так мы дифференцируем в гомеопатии препараты. А если вы больше хотите знать о разных препаратах для лечения разных заболеваний, приходите учиться в школу гомеопатии Болотовой на начальный курс, а затем на профессиональный. И вы научитесь быстро, эффективно и безопасно помогать людям. Не болейте, друзья!